Всем привет, с вами я, Ваня Топов. И мы продолжаем, как вы видите, Plants vs. Zombies, вторая часть. Первую часть я не выпустил, потому что мне капец как лень было. Да-да-да. Не поверите, но да. Та-та-та-та-та-та-та. Подождите. И, кстати, вот. Я на пиратской. И здесь есть турник. Вот это. И вот это. Хэтские орехи очень вкусные. Угу. Ебой! Зато хэтские орехи капец как горки. Вот. Подохни, зомби, хорошее времени. Вот. Пока что тебя остановит вот этот. Ляни, крыса. Ну ладно. Остановлю пока. Вот так вот. Давай, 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 давай. Два двойных острова. Вот такой пулемет. Вот. Ну, короче. Видите, да? Этих двух горохострелов. Двойных. Видите, да? А если поставить под ними... Ну, то есть, напротив их пень огненный, то тогда палево, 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 попалево. Давайте, давайте, жгите его. Только у вас ни черта не получится. Вот это посмотрите, пулемет. Как они это делают?
Ну, закрыто. Игода. Давай побыстренько. Все. Теперь есть колючки в поле. Теперь, если... Хотя... Они же ничего там мне не помогут. А тогда зачем они мне? Интересно. Интересно. О, кстати, 500 монет. Давайте посмотрим сад. Во, горох острый. Бунг-чуй, клёвый. Теперь буду лутать только одного. Блин, а времени-то мало осталось. О, нормально, это так я начал снимать. И, кстати, видите, да? Черепок на этом уровне. Это гаргантюа. Чертов гаргантюа. О, нет. О, this is no. Вот так. Поняли? Вот так вот выгоду получу. Посмотрите, как быстро коплю. Теперь я обезопасился. Теперь где? Все защищено. Вот такая линия получилась. Таких мин. Нажимать было меньше. Вот, посмотрите, какое поле битвы против гаргантюа было. Гитарампомина. Вот, посмотрите, просто как здесь и будут изнасиловать зомби. А, капец. Так. Раз, два, три. Ставлю. Ставлю сюда. Это убираем.
Конечно, блин. Шайбу. Вот, посмотрите, как мы вынесли его. О, записка. Но кайфы. Если что, когда я замолкаю, то я думаю просто, что будет дальше. Я не хочу уже больше хохотать. Но я все равно хохочу. Нормально так. Его маслом закидали. Узнали по дикости.